Острые респираторные вирусные инфекции. Грипп, новая коронавирусная инфекция. Кажется, пациенты знают об этих заболеваниях практически все. Но мы, врачи, каждый раз сталкиваемся с их коварством. Каких новых осложнений ждать? Что делать, если кашель не проходит? Как помочь ребенку выбраться из постоянных простуд? Как начать дышать, в конце концов, во все легкие? Сегодня в студии отвечаем на эти и многие другие вопросы. Андрей Малявин, пульмонолог, врач высшей квалификационной категории, стаж более 40 лет, автор научных исследований и клинических рекомендаций пациентам, перенесшим коронавирусную инфекцию, главный внештатный пульмонолог Министерства здравоохранения Российской Федерации по Центральному федеральному округу, доктор медицинских наук, профессор. Года 2-3 назад мой муж начал храпеть. Скажите, пожалуйста, насколько это опасно, что это может быть и как это нужно лечить? А главное, как его заставить пройти обследование? Конечно, если оно нужно. Ольга, очень хороший вопрос. Храп не является патологией. Не является патологией. Но, к сожалению, он является маркером того, что может развиваться обструктивное апноэ во сне. Это остановки дыхания во сне. Человек засыпает, у него расслабляется мускулатура. Сначала сужаются дыхательные пути, скорость воздушного потока возрастает, а расслабленное мягкое небо колеблется. Это храп. Но это ничего, это без проблем. Но, к сожалению, перекрытие может быть полным. И вот тогда возникает гипоксемия, то есть ткани не получают кислорода. Мозг, прежде всего, включается механизм выброса адреналина, идет. Восстанавливается тонус, но при этом наступает микропробуждение, при этом возникает спазм сосудов с повышением давления, аритмии могут возникать и так далее. Это целая проблема, которой мы занимаемся, ночное апноэ. Если вы замечали, что он останавливает дыхание во сне, обычно он похрапел, потом раз остановил, а потом резкий вдох через несколько секунд. Вот это точно нужно идти к врачу, потому что страдает мозг, страдает познавательная функция, избыточная дневная сонливость, нарушение концентрации внимания и так далее. Особенно это актуально для полных людей. Обследование очень быстро делается, это делается на дому, выдается прибор, человек спит одну ночь, и все про него ясно. И это прекрасно лечится. Не лекарствами, лечится специальными приборами, может быть, слышали, СИПАПы так называемые. Вот это та ситуация, когда я могу вам сказать, что решаемая практически на 99%. Мой ребенок очень часто болеет. Осенью и зимой мы постоянно ходим по врачам и лечим насморк и кашель. Нам выписывают всевозможные препараты, которые фактически не помогают. И вот у меня такой вопрос. Вот эти непроходящие простуды, это нормально или нет? И как вообще лечить, чтобы был результат? Что ж, могу вам сказать следующее. Респираторная вирусная инфекция – это самая распространенная болезнь в мире. Вот только регистрируется в год порядка 20 миллиардов случаев в мире. Да? И считается, что жители городов, если они взрослые, болеют 2-3 раза в год, а дети от 4 до 6, даже до 9 раз в год. Особенно это актуально для детей, посещающих детские заведения, ясли, сад, да, где идет постоянный обмен. Которые есть, чаще всего это заболевания носоглотки, это те же аденоиды пресловутые. Иногда это бывает бронхоэктазы или бронхолегочная дисплазия, но это все-таки редкие ситуации. Вы посмотрите просто на окружающих. Если они болеют так же в том же заведении, то, наверное, проблемы большой нет. У моей соседки, когда у нее очень сильный кашель, она использует небулайзер с обычной минеральной водой. Говорит, что только это ее спасает. Вот я хотела у вас спросить, это действительно настолько помогает, что можно заменить другое лечение? Небулайзеров стало много, это хорошо. Но почему-то забывают о том, что небулайзер – это средство доставки, это создание мелкодисперсного аэрозоля, чтобы он проникал в нижние дыхательные пути, в мелкие бронхи. И есть крайне ограниченный круг препаратов, разрешенных для применения для небулайзерной терапии. Я не ошибусь, скажу, не больше 30. Минеральная вода, во-первых, неизвестного состава, они же все разного состава, не входит в этот круг. Понимаете, если мы будем лить туда масло, я не знаю, все что угодно, что только не услышишь, настои какие-то,
Это безобразие. Мы загоняем в мелкие дыхательные пути совершенно неизвестные вещества. Другой вопрос, что если это слабощелочная вода, она, конечно, может помогать, может облегчать состояние. Но для этого не нужно небулайзер. Обычную паровую ингаляцию сделайте, и все. Не надо загонять небулайзером. И, конечно, это не панацея. То есть это не универсальное средство от всех болезней. Спасибо большое. Здравствуйте, доктор. Вот недавно ревакцинировалась от коронавируса, и теперь на самом деле раздумываю о том, чтобы сделать прививку от гриппа. Не скажете ли вы мне, будет ли это достаточно большой нагрузкой на организм, или я могу смело, в общем-то, это делать? Однозначный ответ на ваш вопрос. Прививаться от гриппа не только можно, но и нужно. Более того, сейчас разрешено прививаться вообще в один день, только в разные руки, как говорится. Что касается нагрузки, иммунная система для того она и сделана, чтобы быть готовой к своевременному ответу на любые вызовы, в том числе инфекционные. И это, по сути дела, тренировка. И никак не пересекаются между собой вакцины от ковида и против гриппа. А если, например, у меня будет, была достаточно яркая реакция на, собственно, прививку от ковида, может ли быть так, что, то есть достаточно ярко отреагирует организм еще раз на уже грипп, например? Прививка, яркая реакция на ковид, скорее всего, это же ревакцинация была, это повторное введение антигена, поэтому она так и произошла. А от гриппа вы, наверное, прививались не раньше, чем год назад. И вряд ли будет реакция, тем более, что каждый раз прививка от гриппа, она немножко разная. Спасибо большое. Вот я являюсь курильщиком, достаточно с многолетним стажем. Особых, в общем-то, проблем у меня нет, то есть нету кашля, нету там мокроты, но недавно появилась одышка. Я обратился к специалистам, сразу же к 2 врачам даже. И, понимаете, меня что смутило? Они мне дали совершенно противоположную информацию. Один сказал, что мне нужно срочно бросать курить, а другой сказал, что мне ни в коем случае с моим многолетним стажем курить бросать нельзя. То есть это может повлиять на мое здоровье. Я вот не знаю, я сейчас в сомнениях, и, может, вы мне чем-то поможете. Что ж, это хороший вопрос. Конечно, первый врач абсолютно прав. Да? Курить вообще вредно, а при наличии одышки тем более вредно, причем независимо от того, одышка это связано с заболеванием легких или с заболеванием сердца, что тоже возможно. И здесь курение категорически противопоказано. А другой вопрос, что бросание курения – это тяжелая задача, особенно у людей с выраженной зависимостью. То есть, если сформирована выраженная зависимость, это сложные процессы, но прежде всего волевое решение. Это самый принципиальный вопрос. То есть, если вы такую задачу себе поставите, она выполнима. Второй миф, миф о том, что будет только хуже, это неправильно. Есть проблема заедания. Пациенты, которые бросают курить, по крайней мере, некоторые пациенты, начинают заедать, прибавляют вес, и возникают проблемы, и одышка тоже может усугубляться. Просто нужно об этом помнить, и все. Просто себя ограничивать и этим не замещать. Однозначно, если есть одышка, во-первых, надо понять, что это за одышка, легочная ли это одышка, формируется ли это хроническая обструктивная болезнь легких, очень грозная болезнь, между прочим, которая начинается очень медленно, очень исподволь, да, а потом приводит к инвалидизации. Вторая причина – это сердечные проблемы. Значит, нужно идти, обследоваться, смотреть, получать соответствующую базисную терапию и обязательно бросить курить. Моя дочка ходит в начальную школу. И вот сейчас от многих родителей и даже учителей слышу опасения пневмококковой инфекции. Собственно, созрел вопрос, нужно ли сейчас опасаться пневмокока, нужно ли поставить прививку или какие-то есть превентивные меры, которые снизят риск заболевания этой инфекцией. Значит, пневмококковая инфекция – это серьезная общемировая проблема. Коварство в том, что пневмококк – это условно-патогенный штамм, который живет у большинства городских жителей. Но при определенных условиях он активизируется и вызывает тяжелейшие пневмонии,
А у детей вызывают еще отиты и вызывают еще и менингиты. И не хочется вас пугать, но скажу вам статистику. Смертность от пневмококковой пневмонии внебольничной у молодых людей 1,5%, ну, так же, как при ковиде практически. У людей зрелого возраста достигает 11% при лечении, обратите внимание. А у лиц пожилого возраста, старше 65 лет, до 32%. У нас есть совершенный механизм, действительно совершенный механизм прививок. И по национальному календарю прививок мы прививаем детей всех, прививают военнослужащих перед призывом в армию, прививают лиц старше 60 лет с хроническими бронхолегочными, сердечно-сосудистыми заболеваниями, сахарным диабетом. Не надо гнаться за льготными прививками, нужно прививаться как можно больше. Особенно обратить внимание на пожилых людей. Прививайтесь обязательно, если не привиты, прививайтесь. Тем более в ситуации, когда прошелся ковид, когда у ряда людей остались изменения в легких, это пока не декретированная группа по приказу, но я думаю, что скоро будет декретирована. Это люди повышенного риска. Год назад я переболел коронавирусной инфекцией, но кашель до сих пор не проходит. Нужно ли с этим что-то делать, или кашель пройдет сам по себе со временем? Максим, во-первых, кашель, может быть, напрямую не связан с ковид. 50 причин кашля выделяют доктора. И они не все связаны с легочной инфекцией. Это один момент. Второй момент, возможный механизм, это обострение хронического бронхита. Новая коронавирусная инфекция вызывает обострение хронического бронхита или хронической обструктивной болезни легких, поэтому кашель сохраняется. Момент следующий. Кашель с выделением мокроты или без выделения мокроты? Сухой. С выделением. С выделением мокроты. И еще один вопрос очень важный. Это сопровождается ли кашель затруднением дыхания? Иногда бывает одышка. Ну, тогда приходите к пульмонологу, надо посмотреть, спирометрию сделать, связано ли это с бронхиальной обструкцией. Ну, то есть лечить надо, поняв причину, поняв и так далее. Если кашель продуктивный с обструкцией, точно надо идти к врачу, сам он не пройдет. Спасибо. Михаил Бабченко, пожалуйста. Мне 50 лет, хронических заболеваний не имею. Но в последнее время стал замечать, что при подъеме пешком на 3-й этаж иногда появляется одышка. Ну, то появляется, то нет. Скажите, в моем возрасте это нормально? Или мне все-таки надо пройти обследование и что-то с этим делать? Михаил, одышка при подъеме на 3-й этаж вообще не должна возникать, но вопрос темпа, если очень быстро поднимаете. Вы меня, конечно, удивляете, 50 лет нет хронических заболеваний. Если вы замечаете, что одышка возникла, все-таки идите к врачу. Первый врач будет кардиолог скорее. Скорее кардиолог, не пульмонолог. Надо посмотреть, связано ли это, является ли проявлением сердечной недостаточности, начальные проявления. Это все лечится, не надо пугаться, это все лечится. И второй врач – это пульмонолог. Не является ли это результатом поражения легких, обструктивного, необструктивного. В общем, расстраиваться не нужно. 3-й этаж – это еще неплохо. Вот, но обратить внимание следует. В прошлом году моему сыну поставили диагноз обструкция легких. Скажите, пожалуйста, как ее лечить? И есть ли какие-то эффективные методы профилактики? Яна, диагноза обструкции легких не существует. Да? Это синдром, связанный с нарушением проходимости дыхательных путей, в основном на выдохе. Чаще всего это астма бронхиальная. Реже ситуационные обструкции, связанные с респираторными вирусными инфекциями, начинают... Нет, это не астма, мы боимся астмы. На самом деле, в 95% случаев, это очень хороший результат, в современных условиях астма прекрасно контролируется, прекрасно лечится. Вопрос правильно назначить терапию и вопрос приверженности пациента или родителей пациента к проводимой терапии. Потому что очень частая ошибка: начинают терапию, помогло, бросили. Мы же объясняем, что это базисная терапия, это хроническое аллергическое воспаление.
Это базисная терапия. Бросать не надо. И задача довести ребенка до полового созревания. Очень важно. Потому что если он придет к этому моменту с контролируемой даже астмой, очень высокий шанс, что он никогда о ней даже и не вспомнит в последующей жизни. Если он придет неконтролируемой астмой, высокий процент того, что она о себе, эта болезнь даст о себе знать в будущем и в самый неприятный момент. Значит, детей с бронхиальной обструкцией наблюдают аллергологи, иммунологи, потому что часто это связано с аллергией. Надо посмотреть, сделать аллергологические тесты, исследования. У детей это может быть эффективная специфическая иммунотерапия. И плюс элиминация, то есть освобождение, то есть не встречаться там, с пыльцой, там, с определенными пищевыми продуктами, животных убрать из дома, да, создать благоприятную среду. Вот в это машете головой, я чувствую, кошечка в доме живет. Собачка, ну, собачка менее опасна, кошки особенно опасны. Посмотреть, что дома творится. Если в доме грибок после протечек, значит, им надо бороться. Если у вас пуховые или перьевые одеяла и подушки, их нужно немедленно убрать, потому что домашний клещ там живет, да? Воздухоочиститель должен быть дома по возможности. На самом деле трудная астма всего 5%. Все остальное очень хорошо лечится. Спасибо. Здравствуйте. Хотела бы узнать у вас по поводу пробы МАНТУ на туберкулез. Она давно уже устарела, а в школе до сих пор заставляют ее делать. Можем ли мы как-нибудь от нее отказаться? И, может, уже существуют какие-то более современные методы исследований? Давайте начнем с того, что туберкулез мы не победили. И есть проблемы, связанные с постоянным, так сказать, заражением. Дело в том, что почему мы не можем с микобактерией справиться? Она окружена полисахаридной оболочкой, которая ее защищает, она очень хорошо прячется. Поэтому важно выявление. Выявление важно для самого человека и для окружающих. Потому что если он будет заражать окружающих. И есть тесты, несколько тестов. В Российской Федерации 2 теста применяются. Как говорите, устаревший МАНТУ, да почему он устаревший? Если он работает. Нормальный тест абсолютно. Да? Вот этот тест как раз к вот этого полисахаридной капсуле. Но ни у одного теста нет стопроцентного результата. Поэтому дополняет новый тест, относительно недавно сделанный. И обычно делается как? То есть делается скрининг вот по МАНТУ. Если сомнительный результат, то повторяется диаскин-тест и идет подтверждение или опровержение. Это нормальная практика. Мы, напоминаю, опять же, вообще привиты все вакциной Кальмета Герена, БЦЖ, да, которая нас защищает от тяжелых форм. Вот я часто сталкиваюсь с людьми, приходят по другим причинам каким-то, я вижу следы перенесенного туберкулеза. Они действительно переболели в очень легкой форме. Не надо обижать пробу МАНТУ, и отказываться от нее не надо. Следующий вопрос. Ольга Серебрякова, пожалуйста, задавайте ваш вопрос. Здравствуйте, доктор. Здравствуйте. Честно говоря, меня очень выбила из колеи эта история, связанная с ковидом. Вот до сих пор я шарахаюсь от чихающих и кашляющих людей в транспорте, да и вообще практически целый год просидела дома. У меня вопрос такой. Вот как самому понять степень тяжести заболевания? Есть симптомы. Как понять? Можно рассчитывать на собственные силы, на свой организм, чтобы он справился сам? Или нужно срочно обращаться к врачу? Ну, во-первых, старайтесь избегать паники, потому что вот ковид интересный оказался. Последствия ковида, как ни странно, даже не легочные преобладают, а психологические проблемы, неврологические проблемы. Панические атаки, депрессии входят в это понятие. Избегать людей, чихающих, кашляющих нужно всегда, не один ковид. У нас 200, вы не поверите, 200 возбудителей респираторных вирусных инфекций. А так уж совсем избегать людей не нужно, а то вы прям с ума сойдете, на самом деле. Что касается тяжести. Ну, когда был дельта, вот начальный, так сказать, уханьский штамм, первый признак тяжести состояния – одышка. Появилась одышка 100%. 100%. Врача
в стационар желательно и так далее, потому что вы не знаете темпов развития дыхательной недостаточности и всех последующих событий. Сейчас ситуация немножко другая. Сейчас у нас вариант штамма омикрон, кентавр, который такой своеобразный. В чем его своеобразие? Он высочайшая трансмиссивность, то есть он еще более заразный, чем другие штаммы. Но при этом в подавляющем большинстве случаев он протекает в виде катаральной формы, как грипп. То есть поражаются верхние дыхательные пути, очень редко, относительно редко других штаммов, поражаются легкие, а это очень хорошо. Может достаточно тяжело протекать, в том числе как тяжелый грипп, там, с высокой температурой, но достаточно коротко. Ну и еще одна особенность – дети стали чаще болеть. Намного стали чаще болеть дети. Если вы заболели, у вас поднялась температура, у вас появились катаральные явления, вы применяете в основном противовоспалительные жаропонижающие средства. То есть идет симптоматическая терапия. Если вы видите, что не помогают, температура не снижается, явления не снижаются, появляется одышка, врач. 100% врач. Понимаете? Самолечением заниматься очень опасно. Темпы развития осложнений достаточно высокие, можно не успеть. Александр Тарасов, пожалуйста. Совсем недавно узнал, что легкие болят бессимптомно. Вот у меня такой вопрос. Как понять, что они поражены? Болят бессимптомно, наверное, не совсем так. Легкие не болят. Дело в том, что в легких непосредственно и в бронхах нет болевых рецепторов. Если появляется боль, это связано с поражением плевры, оболочки, которая покрывает легкие. Как понять? Симптомы другие. Прежде всего, продуктивный кашель, одышка, температурные реакции, кровохарканье или легочное кручение. Ну, симптомов довольно много. Вот, наверное, так. Еще у меня вопрос. Как восстанавливать легкие после ковида и нужно ли? Вот мы все про ковид плохо говорим, а есть и приятные вещи. Дело в том, что в основном вот те штаммы, которые были до этого, они поражали действительно легкие. Примерно у трети больных по окончании острого периода оставались изменения в легких. Это называется организующаяся пневмония. И вот в других случаях организующая пневмония действительно исход фиброз. А при ковид оказалось интересно. 81% обратное развитие. Бесследное. Вот удивительно совершенно. Мы видим все признаки формирующегося ремоделирования тканей легких, а потом все это проходит. И только у 9% формируется действительно легочный фиброз. Это не значит, что не нужно помогать. Помогать нужно. Для этого есть комплекс дыхательных упражнений. Есть комплекс использования довольно простых дыхательных тренажеров, так называемых осцилляторных ПЭП-тренажеров. Да? Это может быть там аэробика, акапелла в сочетании с дыхательной гимнастикой. Это может быть плавание. Это может быть гребной тренажер. Вовлечение плохо вентилируемых участков легких – это основная задача реабилитации, как мы называем, респираторной реабилитации. Спасибо большое. Пожалуйста. Светлана Будкова, пожалуйста. Так сложилось, что, к сожалению, мой папа курит в квартире. Мы с мамой его хоть и гоняем, но это бесполезно от слова совсем. То есть он либо игнорирует, либо говорит, что ничего страшного. И в связи с этим возникает вопрос, насколько опасно это пассивное курение, насколько критично то, что мы домашние дышим этим сигаретным дымом. Однозначно отвечу опасно. Пассивное курение является фактором риска для многих заболеваний, особенно при длительном контакте. Что можно сделать в этой ситуации? Я понимаю, что папа ваш с высокой никотиновой зависимостью. Совершенно верно. Да, и с ним достаточно сложно бороться. Что можно сделать? Дополнительную вентиляцию. То есть к той вентиляции, которая есть в местах общего пользования, вы дополнительно включаете вентилятор. Вы, конечно, других жителей дома ухудшите ситуацию, но у себя улучшите ситуацию. И воздухоочиститель. Воздухоочиститель.
не увлажнитель, пожалуйста. Они вообще должны постоянно работать. Они все почти заточены на степень загрязнения. Пошел дым, они включаются на большую мощность. Вы минимизируете воздействие табачного дыма на себя. Спасибо. Давно ли вы дышали по-настоящему, полной грудью, так, как хочется вдохнуть на морском берегу? Коронавирус, сезонный грипп, вредные привычки часто мешают это сделать. Не пропускайте важные симптомы болезни. Обращайтесь к специалистам. Мы поможем вам дышать во все легкие. С вами был пульмонолог Андрей Малявин. До новых встреч на канале «Доктор».